На самом деле, сколько их, мы не знаем, опять же. Почему? Потому что наверняка большинство этих сады соответствуют этим э, требованиям. Потому что там требования, но ну, элементарные. То есть, там, я могу перейти, я их уже называл, эти требования, но эти требования не какие-то там заоблачные. То есть, надо, чтобы было, где поставить велосипед безопасно, надо, чтобы можно было помыть велосипед, надо, чтобы можно было постирать вещи, надо было, чтобы заночевать, покушать. Что я еще не сказал? Белокарковка. Минимальный Белокарковка рем, есть, минимальный рем, рем То есть там насос какой-то там, не знаю, что там. камера какие-то. Все кит. требования обязательные. Можно минимальный да. набор. Вот, а то есть есть. Ну, шутер. скажите мне, в какой из зеленых сады негде поставить велосипед? То есть день у кого не шла на чтобы помыть велосипед. То есть почти все они соответствуют, но властники этих садов, да, они должны понимать, что это не обыденная вещь, это их преимущество, это их вот можно сказать, тот уже актив, актив, да, и этот актив надо просто показать. Да, мы должны, значит, на карте на своей или в перечне этих садыб поставить галочку, что это не просто зеленая садыба, это зеленая велосадыба, велокраина, да, то есть вот как сертифицировано там для подорожей на велосипеде, да. В принципе, это мелочь мы сейчас как раз этим и занимаемся, почему, наверное, у нас и сошлись вот эти все звезды, да, для того, чтобы мы встретились сегодня. Потому что зима впереди, и у нас как раз есть время до весны, чтобы это все проделать. Хочется это все поговорить с властниками, донести до них, что есть время, немножко сделайте, и мы вам поможем, бесплатно. Для этого ничего не надо делать, надо просто как бы привести в порядок как бы свое имущество, да, и его рекламировать можно так сказать показать что она есть пожалуйста Заявите, пользуйтесь основной. заявить пользуйтесь да для этого есть уже ресурсы я думаю что если там какие-то проблемы были там вы говорите там мало переходов там как бы в поиске там да в интернете не часто угу. ищет тот сайт, в котором они каталоги, то на самом деле это конечно вопрос ну, скорее раскрутки раскрутки этого сайта. сайта да а, а вот например если в Карпатах есть конкретные такие сайты, когда вы заходите, там, Карпаты инфо, и там, не знаю, сколько там, 2000 сады там. Там, бу -бу. И там не, не найти жилье, просто но ну, это надо будет уже постараться, чтобы не найти там себе жилье на, какой, на любое время года. Вот. Поэтому хочется, чтобы, во-первых, конечно, такая база была в принципе по нашему региону. Но, ну, я так понимаю, что она ну, формирует. Да. Формирую. Кроме того, хочется, чтобы там также было интегрировано Концепция вела, потому что на самом деле, как вы заметили Геннадий Александрович, у нас преимущество то, что у нас есть реки, но недостаток, что нет гор. Так вот, то, что нет гор, это преимущество для велосипедов. То есть можно в принципе нормально всем людям ездить на велосипедах легче. Да, и семейный туризм очень будет развит. Я думаю, в принципе, и то, что мы видим по развитию велодвижения в нашем регионе, то там ежегодно в два раза увеличится количество велосипедистов. Я думаю, что это за этим будущее, и это наша фишка, мы можем показывать это. И оно должно быть там. Особенно в связке с водой. Очень интересная связка, и как бы я думаю, что будет когда-нибудь байдарки по тому же снова.